но слава Богу. И хочу вам сказать, что я сама пригласила себе. Нет, нет. Сейчас по-испански. Vamos a ir a la palabra del Señor y quiero darles también los saludos de toda mi familia y hermanos de Argentina que los recuerdan con mucho cariño. Давайте сейчас откроем Слово Божье, и я хочу передать привет от всех наших братьев и сестер с Аргентины, которые тоже молятся за вас и приветствуют вас. Vamos a leer el Salmo entonces, 45 días para ti. Давайте откроем Псалом 45, 11 стих. «Остановитесь и познайте, что я Бог. Буду превознесен в народах, превознесен на земле». El contexto de este salmo, que fue escrito no por David, sino por los hijos de Coré, исторический контекст этого псалма, который был написан не Давидом, а сыновьями Кореевых, он очень интересен, потому что происходил в очень опасной ситуации. Era un contexto de guerra, era un contexto donde un ejército sirio rodeaba Jerusalén. Это был военный контекст. В то время ассирийская армия окружила Израиль, Иерусалим. Los teólogos dicen que es el contexto de Segunda de Reyes, capítulo 18, cuando el ejército está rodeando a Jerusalén. И теологи говорят, что это именно было то время, когда ассирийская армия, опять же, окружила Иерусалим. Entonces los hijos de Coré comienzan a escribir este salmo diciendo: Dios es nuestro amparo, nuestra fortaleza, nuestro pronto auxilio en la tribulación. И поэтому сыны Кореевых начинают этот псалом со слов: «Бог нам прибежище и сила, скорый помощник в бедах». Y muchos de nosotros lo sabemos de memoria y lo hemos dicho en momentos difíciles. И многие из нас знают этот стих на память, и мы вспоминаем о нем именно в те моменты, когда нам тяжело, в тот момент, когда приходит испытание. Pero de repente en el versículo 10, uno de los hijos de Coré habla como en primera persona y es como si Dios empezara a hablar en el Salmo. И внезапно в 11 стихе мы видим то, что вдруг один из сыновей Кореевых начинает говорить в первом лице, как будто бы сам Господь говорит и произносит этот стих. «Остановитесь и познайте, что я, Бог, буду превознесен в народах, превознесен на земле». Cuando estamos así como enfrentando momentos de mucha dificultad, es muy difícil pensar. Когда мы находимся в такой борьбе, в таких испытаниях, очень тяжело думать, размышлять. Hay mucho ruido por fuera nuestro, mucha información, y adentro de nuestra vida también hay ruidos. Есть слишком много шума, как вокруг нас, так и внутри нас. Те события, та информация, которая нас окружает, те испытания, но одновременно и этот шум, он и внутри нас, наши мысли, наши переживания. No sé si les pasa a ustedes, a mí me pasa a veces, si estamos pasando un momento difícil, todos tienen una receta para decirte. Не знаю, было ли у вас когда-нибудь такое или нет, но когда у тебя какое-то происшествие, какая-то проблема, у всех находится идеальный рецепт, идеальное решение этой проблемы. Y de repente Dios dice: esperen. Но именно в этот момент Господь говорит: остановитесь. ¿Para qué? Для чего? No para relajarse y no hacer nada, Не для того, чтобы мы расслабились и ничего не делали, sino para traernos otra vez al centro, al equilibrio, a sí mismo. но для того, чтобы привести нас, забрать нас из этой суеты и привести нас в центр Его планов. Vamos a dar un ejemplo de los dos coches. Сейчас Нора попросила, чтобы я рассказала один пример, который она мне рассказала лично до этого. Смотрите, давайте представим, как будто бы по трассе едут две машины в один и тот же пункт назначения. И первая машина едет по GPS. Внезапно отключается интернет и что угодно. Машина теряет GPS. И теряется в том пункте назначения, в который она направлялась, никак не может найти свой путь, свое направление, свою дорогу. Водитель звонит
другому водителю, который в машине, которая позади него, и говорит ему: где ты находишься? Покажи мне путь, я не знаю направления, я потерялся. И тот ему отвечает: остановись, подожди на том месте, где ты находишься, я найду тебя и укажу тебе путь. Так и мы иногда в нашей жизни теряемся в суете в жизненной, в наших служениях, в наших конференциях, лагерях, все что угодно. Это в наших движениях вроде как для Бога, но мы теряем Его самого, мы теряем Его направление. И в какой-то момент Господь говорит нам: остановись на том месте, где ты находишься, я покажу тебе путь. Но теперь остановись, отвлекись от всего этого шума. Yo lo llamo el GPS espiritual, Я называю это духовный GPS. que necesitamos que Dios vaya delante nuestro. Мы нуждаемся, чтобы в этом примере Господь шел впереди. Podemos caer en la tendencia humana de hacer mucho, de estar felices porque tenemos nuestro calendario lleno de actividades. Мы можем просто погибнуть в этом риске, утонуть в нашем желании контролировать абсолютно все, в том, чтобы у нас было прекрасное расписание, в котором понятно абсолютно все, и весь контроль над ситуацией держим мы. En Argentina es así cuando decimos: ay, estoy muy ocupada. В Аргентине мы говорим это в такой ситуации, когда я так занят. Tengo que predicar aquí, una conferencia allá. У меня проповедь вот здесь, конференция вот тут, у меня лагерь вот здесь, ayunos. посты, все что угодно. Y a veces lo único que necesitamos es apartar ese tiempo con el Señor. И иногда все, в чем мы нуждаемся, это просто выделить время на то, чтобы быть с Господом. Es muy bueno servir al Señor y tener actividades para Él. Это прекрасно служить Господу и иметь всякие занятия, движения для Него. Pero la relación privada con el Señor, íntima, no la podemos reemplazar. Но близкие, глубокие, личные отношения с Господом намного важнее, и они не могут быть заменимы. A veces hay tantas voces que no logramos escuchar la voz de Dios. Иногда вокруг нас столько голосов, что мы просто не слышим голос Бога. Creo que cuando Israel estaba rodeada de los ejércitos, todos tenían ideas de cómo hacer esto, cómo escapar. Я думаю, что когда жители Иерусалима были окружены этой армией, все, что у них было в мыслях, это что нам теперь делать, как нам пройти через вот это испытание. Какая стратегия военная, какую военную стратегию мы будем использовать и что вообще мы будем делать. Мы видим это переживание сквозь весь Псалом. Y de repente Dios dice: deténganse. И вдруг Господь говорит: остановитесь, познайте, что я Бог. Deténganse y devuelvan el control a mis manos. То есть остановитесь и верните мне контроль. Yo creo que a veces no paramos. Я думаю, что мы иногда не останавливаемся, потому что hay una tendencia a controlarlo todo. Потому что у нас есть огромная тенденция контролировать абсолютно все, что есть вокруг нас. Y Dios nos ama tanto, но Господь нас любит настолько сильно, que a veces permite que pasen cosas en nuestra vida para decirnos: что иногда допускает в нашу жизнь разные вещи, чтобы просто остановить нас. Y devuélveme el control. И сказать нам: подожди, остановись и верни мне контроль. Este espíritu de control muchas veces está dentro de la familia. Этот дух контроля очень часто внутри наших семей. Maridos que controlan esposas, esposas Мужья, que которые controlan контролируют maridos. своих мужей, мужья, которые контролируют своих жен, жены, которые контролируют своих мужей, Padres que controlan a los hijos. родители, которые контролируют своих детей, Líderes que quieren controlar también. лидеры, которые хотят контролировать своих служителей. Reprendemos este espíritu de control. Но мы отказываемся от этого духа. Pero sí, el control es de Dios. Но контроль есть Божий. Nada sucede sin su decisión. Ничего не происходит без Божьего решения. Amén. Y necesitamos creer y tener fe en que Él sabe cómo hacer las cosas. И нам нужно верить в то, что Он знает, что нужно сделать. Cuando miramos en Mateo, por ejemplo,
aquellos líderes que se presentaron ante Dios y le decían, mira, en tu nombre echamos fuera demonios, etc. Как мы видим от Матфея, когда мы наблюдаем, многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы изгоняли бесов, мы пророчествовали, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? И тогда Господь им сказал: я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. No los conozco. Я не знаю вас. ¿Quiénes son? Кто вы? Se presentan ante Dios con todo el currículum, Они приходят к Богу со всем своим багажом сделанных дел, como со всем своим siervos, резюме, como siervos как de Dios, слуги, pero no como hijos. но не как дети. Gloria a Dios que hoy cantamos, somos hijos de Dios. Слава Богу, то, что мы поем, что мы твои дети. Tenemos que ir a su presencia como hijos. И поэтому мы должны представать перед Богом в Его присутствии, как Его дети. Porque eso lo cambia todo. Потому что это меняет абсолютно все. Que siempre pienso en esto como persona que sirve a Dios. Я всегда думаю об этом, как тот человек, который служит Богу. Y digo, necesito ese lugar de quietud para volver otra vez a los brazos de mi Padre. И всегда думаю о том, что я нуждаюсь в этом месте, в этом времени, когда я могу вернуться к своему Отцу и прижаться к Нему, и прийти к Нему действительно как ребенок. Y ahí tenemos las respuestas. И там мы находим ответы. Ahí tenemos el milagro. Там у нас есть чудеса. Ahí está Dios como Padre. И там Господь стоит для нас как Отец. Nos recibe, Он принимает нас. nos aquieta el espíritu, Он просто берет наш дух и успокаивает его. nos da dirección Он направляет нас. y todo es más tranquilo y más calmo. И все имеет свой мир и покой. Amén. Conozcan que yo soy Dios. Познайте, что я есть Бог. Fíjense en el ejemplo de Job, por ejemplo. А, ¿Quieres hablar más tú de eso? И также пастор Нора говорит, чтобы мы взглянули на пример Иова, то есть человек, который действительно служил Господу, который прошел многие испытания, и который потерял очень много, который был покрыт язвами, который потерял свою семью, который пережил действительно просто ужасные испытания и вещи, но который после, в своей книге в конце, он действительно начинает погружаться в отношения с Богом и, наконец-то, действительно получает ответы. Он говорит то, что я слышал ушами о тебе, но теперь я вижу тебя. Ну, то есть он слышал вещи о Господе, он знал, но знание не равно познание Бога. А мы должны действительно узнать Его как личность, как нашего Отца. Conocer a Dios no significa el área intelectual. Знание Бога, познание Его не заключается в наших интеллектуальных знаниях фактов о Нем. Cuando yo estudiaba teología tenía un profesor que era un doctor en la Reforma. Когда я изучала теологию, у меня был профессор, который преподавал протестантскую реформу. Y era un escritor de libros, И он был писателем книг, alemán. немец. Era una eminencia en su área. Он был просто огромным профессионалом в своей сфере. У него была своя докторская. Y nos invitó a los estudiantes a su casa. И он пригласил некоторых из своих учеников к себе домой. Y después de comer, И после обеда nos sentábamos a tomar mate. мы сели и выпили наш мате, очень популярное в Аргентине. Y él напиток. dice, ¿me pueden contar qué es eso de conocer, de recibir a Jesús como Salvador? Él preguntó a los estudiantes. И он спросил учеников: вы можете мне рассказать, что для вас значит Иисус как Спаситель? Nunca había tenido un encuentro con Dios. Никогда не были знакомы с Богом. Y yo estaba en shock. И я была в настоящем шоке. Nunca imaginé que una persona tan culta no tenía una relación con Dios. Я никогда не могла представить то, что такой действительно знающий, интеллектуальный человек не был знаком с Богом. Los libros, los estudios, el doctorado, la magistratura, nada reemplaza la intimidad con Dios.
изучение, книги, всякие инвестигационные работы, проекты, ничего не может заменить личные отношения с Богом. Es importante. Это очень важно. Pero más importante es tener una relación personal con Но Dios. еще важнее иметь интимные, близкие отношения с Богом. También el área del conocimiento, de conocer a Dios, es un área de ataque diabólico. Также эта сфера познания Бога, именно познание Его как личность, всегда атакуется дьяволом. Vamos a leer un pasaje en 2 Corintios Давайте мы 10:5. прочитаем 2 Коринфянам, 10 глава, 5 стих. «И всякое превозношение, восстающее против познания Божия». Si vemos el contexto, está hablando de todo el área del mundo espiritual. То есть он говорит об всей этой сфере в духовном мире. Y justamente hay una oposición para que conozcamos a Dios. И именно есть противостояние в том направлении, чтобы мы познавали Бога. Satanás no quiere que conozcas a Dios. Дьявол не хочет, чтобы ты познал Его. Quiere que tengamos limitaciones. Он хочет, чтобы у нас были границы, барьеры. Que vengas a la iglesia, leas la Biblia, ores. Все, чтобы ты пришел в церковь, чтобы ты помолился, попел и ушел. Tenemos que tener una mirada de cuidado de no convertirnos en religiosos. Это мы должны следить за собой и быть осторожными, чтобы не превратиться просто в религиозных людей. ¿Cómo está nuestra vida espiritual? Что с нашей жизнью, с нашей духовной жизнью? ¿Cómo te sentís espiritualmente? Как ты чувствуешь себя духовно? ¿Qué conociste últimamente de Dios? Что ты узнал в последнее время о ¿Qué действительном Боге? revelación recibiste de Dios? Какое отношение ты получил от Бога? Es muy importante que Это очень nosotros важно, podamos conocer a чтобы мы Dios, могли познавать Бога, su naturaleza, чтобы мы познали Его природу, cómo Él funciona, как Он работает, как Он cuál функционирует, es su carácter, какой у Него характер, la esfera de cómo Él funciona en el mundo con los humanos. как Он производит свои отношения с людьми. A veces conocemos partes de Dios. Иногда мы знаем только лишь одну Его часть. Conocemos a Dios como Dios nuestro sanador, por ejemplo. Иногда мы знаем Господа только как целителя, например, Яхве Muchos de Рафа. nosotros hemos sido sanados por Очень Dios многие получили из нас исцеление от Него. y conocemos a Dios como un sanador. И мы знаем тогда Господа как нашего целителя. Otros conocemos a Dios como Jehová Jireh, el que nos provee. Иногда мы знаем Господа как Яхве Ире, то есть наш Господь, который наш обеспечитель. O como Gaspot Sabaoth, el que nos defiende. Или как наш Господь Саваоф, который нас защищает. O Shalom, nuestra paz. Или Шалом, наш мир и покой. Pero todas esas son formas de Dios. Но все эти имена — это формы, в которых Господь проявляет себя. Pero hay más de Но su есть naturaleza. больше, намного Hay больше más. в Его природе. Puedes ir más profundo con Él. Ты можешь Más sed de su намного presencia. глубже познать Бога Más sed de Dios. и намного больше Его узнать. Y tener más sed de Dios. И иметь намного больше жажды по Богу. Amén. Si últimamente sentís que tu vida está como sin nada, así como a lo largo. Если в sin последнее время ты чувствуешь, как будто бы у тебя ничего не происходит в твоей жизни, как будто бы ты просто идешь по плоской дороге, Entonces esta palabra es para vos. тогда это слово, оно для тебя. Detenete Остановись, y conoce que yo soy Dios. познай, что я есть Бог, Estoy en control. и у меня весь Quiero контроль. tener una relación más Я хочу cercana иметь con vos. близкие отношения No с te тобой. quiero como un Я не servidor. хочу, чтобы ты просто служил мне. Te quiero como hija. Я хочу, чтобы ты был quiero como hijo. моим сыном, моей дочерью. Quiero escuchar tus canciones. Я хочу слышать твои песни не только Quiero здесь. escuchar tu oración. Я хочу слышать твою молитву не Quiero только здесь. encontrarme con vos en el silencio. И я хочу найти тебя в тишине рядом с No собой. sé si se dieron cuenta, a veces oramos las oraciones Я не знаю, замечали ли вы, что иногда мы молимся, y alguien hace un silencio и кто-то делает, то есть берет тишину,
берет паузу. y nos incomoda. И для нас это сразу, Empezamos a abrir un ojo. это некомфортно, нас это не устраивает. Мы ¿Qué pasa que no está orando? сразу открываем глаза, спрашиваем, что происходит. Ну, то есть для нас это непонятно. O a veces tenemos oraciones tan como con palabras tan bonitas. Или иногда у нас настолько красноречивая молитва. Pero aquel hombre del Nuevo Testamento que decía, ten misericordia de mí, Señor, que soy hombre pecador, fue suficiente para tocar el corazón de Dios. Но когда-то грешный человек, сказал Богу, я недостойный взглянуть на тебя, но имей милость надо мной грешником. A veces dos palabras. Иногда всего лишь в 2 словах. Hay oraciones que se hacen en silencio y en lágrimas. Даже если это просто происходит в тишине, совсем без слов и просто в слезах, Y Dios las recibe. Господь это Porque принимает, son auténticas. потому что это искренне, потому Porque что son это истина, verdaderas. потому что они настоящие, Porque Dios no rechaza el потому что corazón Господь никогда не отвергнет твоего искреннего сердца que lo busca. и сердце, которое его ищет. Él recibe hijos e hijas, Он принимает к себе дочерей и сыновей, no servidores. но не служителей. Amén. Conozcan a Dios. Узнайте, познайте Бога. Cuando conocemos a Dios Когда мы узнаем con Бога profundidad, в глубине Его, entonces sabemos el camino, la estrategia. тогда мы знаем направление, тогда мы знаем путь, мы знаем стратегию. Y sabemos que cuando digamos, Padre mío, Él va a decir, heme aquí, mi hija. И когда мы скажем, Господь, Отец мой, Он ответит, да, дочь моя, или да, сын мой. Esa es la relación. И вот это и есть отношение. Ese es el secreto. Это и есть секрет, Que Él nos recibe como Padre. то, что Он принимает нас как Отец, Que nos espera como padres. который ожидает нас как Отец. Y que es simple ir a su И presencia. это очень просто прийти в Его присутствие. Padre mío, Господь мой, Отец мой, heme aquí mi hija, mi hijo. да, я здесь, дочь моя, сын мой. Amén. A veces lo único que necesitamos es ese tiempo, ese abrazo del Padre. Иногда нам нужно действительно Его объятие, простое отцовское объятие. Dios nunca nos prometió que la vida cristiana iba a estar sin problemas. Он никогда не обещал нам, что христианская жизнь будет без проблем. Vamos a pasar momentos difíciles. У нас будут тяжелые моменты. Va a haber veces que no vamos a tener suficiente dinero. Иногда у нас не будет достаточно денег. A veces la enfermedad golpea nuestra Иногда puerta. болезнь будет стучаться в нашу дверь. A veces el trabajo se pierde. Иногда мы будем терять работу. A veces va a pasar que vamos a perder nuestros seres queridos. Иногда мы будем терять наших близких. Pero nuestro GPS espiritual Наш духовный GPS siempre nos va a indicar para dónde ir. всегда будет нас направлять, всегда будет показывать нам верный путь. Dios es nuestro amparo y nuestra fortaleza. Господь есть наша крепость, наша сила и наша защита. Nuestro pronto auxilio en la necesidad. Это наша действительно скорая помощь в любой нужде. Que cuando vayamos a Él no diga, no te conozco, Чтобы когда мы пришли перед Ним, Он не сказал, я не знаю тебя, sino que diga, vení aquí, hijita. а сказал, иди ко мне, дитё мое. Amén. Y lo siguiente que pasa cuando nos detenemos, cuando conocemos a Dios, es que Él va a ser conocido entre las naciones. И следующее, что мы видим в этом 11 стихе, это то, что написано. Ser exaltado. «Я буду превознесен среди народов». ¿Y el otro? Ser exaltado entre las naciones y seré en la tierra. Enaltecido en la tierra. «Я, Бог, буду превознесен в народах, превознесен на земле». Cuando nosotros paramos, Когда мы останавливаемся, cuando fortalecemos la relación con Él como hijos y como hijas, когда мы углубляемся в эти отношения, когда мы их подпитываем, entonces lo siguiente que sucede es que Dios es conocido entre las naciones. тогда следующее, что происходит, это то, что Господь становится превознесен, прославлен среди народов. Y cuando hablamos de naciones, no hablemos solamente de India, И когда мы говорим о народах, это не Чили. обязательно где-то в Индии, в Китае. Hablemos de las naciones que están alrededor Давайте nuestro. говорить о тех народах, которые есть здесь, Entre среди los нас. карачай, entre los Между черкесиanos, карачайствами, между черкесами,
chechenios, ingushetos, чеченцев, dagestanos, ингушетов, etcétera, дагестанцев etcétera, и etcétera. так далее, и так далее. Dios va a ser exaltado entre Господь las будет naciones. превознесен среди ¿Por народов. qué? Porque hay hijos y hijas Почему? que Потому что tienen есть una сыновья и relación дочери, con у el которых Padre. есть отношения с Ним. Amén. Una versión también es ríndanse y reconozcan que yo soy Dios. Еще одна версия — это просто подчинитесь, смиритесь и познайте, что я есть Бог. Otra versión dice, dejen de pelear y acepten que yo soy Dios. Другой перевод говорит то, что оставьте свою борьбу и примите, что я есть Бог. Dios está en control. Господь контролирует. Dios está en control Это Его контроль. de tu vida, В твоей tu жизни, familia, в твоей семье, tu futuro, в твоем будущем, presente, в твоем настоящем, tus temores. в твоих No hay страхах. nada que no puedas traer a Papá Dios. Нет ничего, что ты не можешь принести перед твоим Отцом. Cuando estamos con esa intimidad con el Padre, Когда мы находимся в этой близости перед твоим Отцом, vienen las revelaciones de Dios. приходят откровения от Бога. Y Dios te va a mostrar el camino. Господь будет показывать тебе путь, будет No показывать tengas тебе miedo. направление. Ты не бойся. Dios es tu amparo, tu fortaleza. Он твоя сила и крепость. Dios es tu pronto auxilio en las tribulaciones. Он твоя скорая помощь. Pero necesitas detenerte Но тебе нужно остановиться y saber que Él es Dios. и познать, что Он есть Бог. Y darle el control a Él. И отдать все управление, весь Señor, como контроль ser ему. humano yo no puedo hacer mucho. Потому что я как человек, как обычный человек, я ничего не могу сделать Pero особо. vos podés. Но Господь, Ты можешь. Y venimos a Él como hijos. И поэтому мы приходим к Que el Нему, día que как tengamos дети. que ir a su presencia, Él diga, ahí viene mi hijita Norita. Чтобы в тот момент, когда мы действительно предстали перед Богом, Он видел, смотрел на нас и говорил: вон там идет моя дочь, вон там идет мой сын. Amén.